Здравия, мои дорогие зрители и читатели! Морская элегия, стихи о любви, о море и о любимой женщине. Стихотворение называется «Красота». Эпиграф. Я принадлежу возлюбленному моему, а возлюбленный мой принадлежит мне. Песнь песней царя Соломона. Ты мое пылающее сердце, очарованная добрая душа. Красота, сияющая дверца, как прекрасна ты и хороша. Красота восходит на востоке, полыхнет закатом золотым, вдохновит чарующие строки журавлей под небом голубым. Красота, экстаз очарования и мгновенья вечности с тобой, ей одной молитвы и признания. Пребывает в ней мой Бог живой. Красота сверкает белым снегом на губах горячих волосах. Красота нам станет оберегом даже там, где горе, смерть и страх. Красота, невеста под фатою, кто поднимет ввысь ее покров? Красота, как небо над землею, слышит каждый ее вечный зов. Красота, супружества не знает. Будь готова к этому, мой друг. Она просто нас переполняет жизнью, светом на мгновенье вдруг. Благодарю вас за внимание к моему творчеству. «Морская элегия», стихи о любви, о море и о любимой женщине. Красота!